Привет, на связи Максим. До 1 ноября надо включить двухфакторную аутентификацию на всех твоих каналах, где есть монетизация. В противном случае доступ к творческой студии будет недоступен. Чтобы включить двухфакторную аутентификацию, переходим на аккаунт «Безопасность». И вот жмем сюда. Как видишь, она у меня выключена на этом аккаунте. Хотя на ней нет аккаунта YouTube. Нажимаем начать. Подтверждаем, если надо, что это мы. И выбираем смс или телефонный звонок, допустим. Сюда, значит, вбиваем наш номер, как вы хотите получить коды. Нажимаем смс, нажмем далее. Сейчас придет подтверждающая смс. Нажмем далее. Нажимаем включить. Все, двухфакторная аутентификация включена на наш номер телефона. Так, вот еще можно резервные коды активировать, получить резервные коды. Ну вот, в принципе, и все. Мы захотели наш аккаунт. Включай двухфакторную аутентификацию, чтобы не потерять доступ к аккаунту. И вообще в целях защиты. Пока.